к тебе серьезный разговор. Ну давай. Я начала думать, что ты меня можешь разлюбить. Ты чё, малышка? Не знаю, как-то мысли в голову такие пришли. Зайка, нет, я тебя не могу разлюбить. Вдруг, вот то отношение, которое сейчас есть, как будто оно может стать более А холодным. я что, тебя подводил когда-то разве? Нет. Ну вот. Чё ты расплакал? С каждым днем только сильнее тебя люблю. Правда? Да, конечно. Ты не разлюбишь? Нет, малыш, ты чё? Слушай, разнервничалась. Не нервничай. Давление подняла. Тихая бабулечка. Я тебя люблю. Я-то бы.